Здравствуйте, дорогие любители сказок! Сегодня вас ждут новые волшебные истории, которые подарят вам отдых и укутают теплом и уютом. Если вам нравятся мои сказки, не забудьте поставить лайк и подписаться, чтобы не пропустить новые видео. А теперь расслабьтесь, устройтесь поудобнее и приготовьтесь к волшебному путешествию. Сказка начинается прямо сейчас. Сказка толкования сновидений. В давние времена жил на свете один хан, и был он правителем, добрым и справедливым. Но вот однажды приснилось ему, что он стал ишаком. Проснулся хан в ужасе и громко закричал: «Да утихнут ваши страхи! Разве может случиться плохое с великим ханом?» — сказал хану его визирь. А надо сказать, что визирь этот был отъявленный вор и крал у хана все, что попадалось под руку. И в эту темную ночь визирь не спал, ждал он гонца. Вот, наконец, прискакал гонец, спрыгнул с усталого коня и пал ниц перед визирем. «Привез ли ты то, что я велел?» — спросил визирь. «Привез, о мой господин», — сказал гонец и вынул из суммы некий сосуд. Взял визирь сосуд и кинул гонцу монету. «Вот тебе награда за труды». Но когда гонец подошел к бассейну, чтобы омыть лицо и напиться, визирь тайком вылил в воду несколько капель из сосуда. И, о ужас! У гонца вдруг вытянулись уши, лицо превратилось в ослиную морду, на руках и ногах оказались копыта. Гонец превратился в ишака. Со страшным ревом он побежал по дороге и вскоре скрылся из глаз. А довольный визирь удалился во дворец. Пришло утро, проснулся хан, и начался обычный день. Правитель совершил утреннюю молитву, прочитал и подписал государственные бумаги и даже не забыл полить свои любимые розы и покормить ручную птичку. На душе у него было легко. Но когда он лег спать, опять ему приснился страшный сон. Будто бы стал он на ночь заводить часы, и вдруг увидел в зеркале не свое привычное отражение, а ослиную морду. Проснулся хан и первым делом подбежал к зеркалу. И только увидев, что он по-прежнему человек, успокоился. А в то время прибыл в город великий мудрец из Индии, знаменитый толкователь сновидений. И решил хан переодеться простым человеком, отправиться в город и спросить у мудреца, что означают его сны. На базарной площади стоял шум и гам. Тут было на что поглазеть. И продавец русского меда с дрессированным медведем, и немец-часовщик с чудо-хронометрами. Но больше всего народа толпилось вокруг огромного слона. На спине у него
был целый шатер, а к боку слона была приставлена лестница. Поднялся хан к шатру, увидел там много чудесного, и поведал он чужеземцу свои сны. Сказал мудрец: «Ждет тебя большая беда, быть тебе ишаком, и спасти тебя может только одно — ты должен что-нибудь украсть». «Украсть? Но я честный человек и не умею воровать», — растерялся добрый хан. «Не пойдешь воровать, быть тебе ишаком», — грозно сказал мудрец. «Решай сам». Вышел хан из шатра в печали, спустился на землю. Видит, мальчишки на базаре воруют, и даже слон хоботом в чужой корзине шарит. Решился хан украсть самую большую дыню, схватил ее обеими руками. Но тут дыня задергалась и завопила: «Ай, шайтан, зачем мою голову схватил?» Оказалось, что это была не дыня, а голова торговца. Убежал хан в другой конец базара и видит, стоят корзины с крышками. Запустил он руку в одну корзину, схватился за что-то длинное и вытащил огромную змею. Испугался хан и отбросил гадину. Пришел вечер, закончилась торговля. Так ничего и не украл хан. Опечалился он. Видно, уготовано мне стать ишаком. Тут к нему подошел какой-то кузнец и сказал: «Добрый человек, купи у бедняка курицу». «Да не о курице мои мысли», — ответил хан. Отошел он в сторонку и сел у забора, не зная, что делать. А кузнец постучался в ворота богатого дома. «Что тебе нужно, прохожий?» — спросил хозяин. «Добрый человек, купи курицу». «Жирная курочка», — сказал богач и взял ее. «Подожди, я за деньгами схожу». Ждал его кузнец, ждал, но богач так и не вышел с деньгами. Стал бедняк колотить в ворота и кричать: «Где мои деньги? Денег не будет, улетела твоя курица», — сказал ему богач из дома. «Разве курицы летают?» — изумился кузнец. «Еще как летают!» — захохотал богач. «Убирайся прочь, а не то собак на тебя спущу». «Эх, обманули!» — вздохнул кузнец и тут увидел сидящего хана. «А ты что здесь делаешь, добрый человек?» — спросил кузнец. «Ждет меня беда. Если не украду что-нибудь, превращусь в ишака». «Так сказал мудрец», — пожаловался хан. И решили они помочь друг другу и украсть у подлого богача курицу. Свою курицу, а не чужую. Помог хан кузнецу через забор перелезть. Заглянул кузнец в окно, а у богача в гостях визирь сидит и ту самую курицу доедает. И вот говорит визирь богачу: «Завтра у нашего хана большой пир, будет много гостей, и ты незаметно подольешь ему это зелье. Превратится хан в ишака, и тогда я сам стану ханом, а ты, богач, будешь моим визирем». Услышал это кузнец, ахнул
и побежал к своему новому другу. Собаки за ним бросились, да кузнец через забор, словно птица, перелетел. Грозит беда нашему доброму хану. Хочет визирь напоить его зельем и превратить в ишака, — закричал он хану. Надо скорее предупредить нашего правителя. Сказал тогда хан: да, встретимся завтра во дворце и расскажем все правителю. Так договорились они и пошли в разные стороны. Кузнец в свою хижину, а хан во дворец. Настала ночь. Пришел новый день. И был во дворце большой пир. Явилось много гостей. Шумно и весело было на пиру. А коварный визирь с богачом ждут, когда бы хану волшебного зелья подмешать. Пришел во дворец и кузнец. Идет и разным диковинам дивится. Но у входа в пиршественный зал остановила его грозная стража с копьями и секирами. «Куда идешь, мужлан неотесанный?» Увидел это хан и велел кузнеца впустить. Видит кузнец, что его вчерашний знакомый не простой человек, а великий хан, и пал тогда кузнец на колени. «Прости меня, великий хан, не знал я, что ты и есть повелитель». А хан обнял его и сказал: «Проходи, будешь моим самым дорогим гостем». Посадил хан своего друга на почетное место, а визирь с богатеем как раз в ханскую пиалу свое страшное зелье и подмешали. Увидел хан, что в его пиале отрава, и попросил индийского мудреца обмануть злодеев. Закурил мудрец свой волшебный кальян. И в дыму фрукты с пиршественного стола поднялись в воздух и закрутились в танце, как живые существа. Все гости зачарованно следили за ними. А в это время умный слон пиалы местами и поменял. Взял пиалу хан и выпил. Взял и визирь свою пиалу, выпил из нее и дал выпить богачу. И стали они ждать, когда хан превратится в ишака. А вышло-то совсем по-другому. У визиря с богачом вдруг стали расти длинные уши. Лица вытянулись в ослиные морды. И вот на глазах у всех превратились злодеи в ишаков. Отдал их хан в награду мудрецу, и с тех пор возят они мудреца с его слоном по разным городам и странам. Так и закончились их гнусные проделки. Воистину, не рой другому яму, сам в нее попадешь. Правил хан в своей стране долго и справедливо, а простого кузнеца сделал своим главным визирем и подарил ему новую курицу. Сказка Камыр-Батыр. Жили в давние-предавние времена старик со старухой. Хорошо они жили, но вот беда, не было у них детей. Однажды старуха пекла беляши, а старик сидел возле нее и смотрел. Потом взял он кусок теста и говорит: «Нет у нас сыночка, сделаем-ка себе мальчика хоть из теста».
Слепили они из теста мальчика, положили его на лавку, а сами занялись делом. Старуха пошла корову доить, старик отправился во двор рубить дрова. Когда они вернулись в дом, оба очень удивились. Стоят, глазам своим не верят. Тестяной мальчик ожил, сидит на полу, смеется, да играет с козленком. «Как же нам назвать нашего сынка?» — спрашивает старуха. «Сделали мы его из теста, пусть он и называется Камыр», — говорит старик. Стал Камыр расти не по дням, а по часам. За 1 месяц так вырос, как другой и за целый год не вырастет. И сил у Камыра с каждым днем прибывает. Вышел он как-то раз на улицу поиграть, стал бороться с мальчишками. Поднял одного и подбросил выше дерева. Упал мальчишка на землю, лежит, подняться не может. Подбежали к Камыру другие ребята, хотели его побороть, на землю повалить. Да не могли. Он сам всех раскидал, повалил. Лежат мальчишки на земле, охают. Собрались жители аула, пришли к старику жаловаться на Камыра. В один голос твердят: «Куда хочешь, туда и девай своего сына, только чтобы в нашем ауле больше его не было, не то он всех наших ребят покалечит». Нечего делать. Пришел старик домой и говорит Камыру: «Придется тебе, сынок, уходить отсюда». «Не горюй, отец», — говорит Камыр, «пойду я в дальние края, посмотрю, как там люди живут. Дай мне только дубинку на дорогу». Принес старик дубинку. Камыр оперся на нее, а дубинка разломилась пополам. «Не годится эта дубинка», — говорит Камыр. «Поди закажи кузнецу железную дубинку». Пошел старик к кузнецу, велел выковать железную дубинку. Испробовал Камыр дубинку и говорит: «Вот это хороша, не гнется, не ломается. Можно теперь с ней и в путь отправляться». Напекла старуха Камыру лепешек на дорогу, попрощался он и ушел из аула. Шел он, шел и дошел до леса. Идет по лесной дороге и видит: ковыляет ему навстречу человек, а ноги у этого человека связаны, словно у коня, которого на луг пастись выпустили. Удивился Камыр и спрашивает: «Почему это у тебя ноги связаны? Кто это связал тебя?» «Никто меня не связывал», — отвечал человек. «Я сам их связал. Если я сниму с ног ремни, то зашагаю так быстро, что меня даже птица не догонит». «А куда ты идешь?» «И сам не знаю, куда иду». «Пойдем со мной», — предложил Камыр. Пошли они вдвоем. Шли, шли и повстречали человека. Сидит этот человек на краю дороги, зажимает себе нос пальцами. «Почему это ты нос зажимаешь?» — спрашивает его Камыр. «Как мне не зажимать нос?» — говорит человек. «Стоит мне одну ноздрю чуть приоткрыть, поднимается такой ветер, что во всей округе мельницы начинают крутиться. А уж если обе ноздри открою, беда будет, вся земля закачается». «Хочешь с нами идти?» — спрашивает Камыр.
«Хочу». Пошли они втроем. Идут по дороге, повстречали белобородого старика. На голове у старика шапка надета, и не как у всех, а набекрень, на одном ухе держится. «Почему ты, бабай, носишь шапку набекрень?» — спрашивает Камыр. «Мне по-другому носить ее нельзя», — говорит старик. «Если я надену шапку на всю голову, поднимется вьюга, а если надвину шапку до бровей, вся земля льдом покроется». Удивился Камыр и говорит: «Пойдем с нами, бабай». Пошли они дальше вчетвером и увидели стрелка. Стоит этот стрелок, целится из лука во что-то, а во что не видно. «Во что ты целишься?» — спрашивает его Камыр. «Вон на склоне той горы, — отвечает стрелок, — за 60 верст отсюда на ветке сидит муха. Я хочу прострелить ей левый глаз». Подивился Камыр и взял стрелка с собою. Пошли они впятером, и спустя время увидели какого-то старика. Сидит этот старик на корточках, пересыпает землю с ладони на ладонь. Спрашивает его Камыр: «Что это ты делаешь, бабай?» «Сюда насыплю», — отвечает старик. «Тут гора поднимется, туда насыплю, там гора поднимется». И этого старика взял Камыр с собою. Пошли они вшестером и пришли в большой город. Узнал Камыр, что у хана этой страны есть дочка-красавица. Пошел он со своими товарищами к хану, стал сватать его дочку. А хану не хочется выдавать ее за неизвестного джигита. Стал он всякие отговорки придумывать, чтобы от Камыра как-нибудь отделаться. «Пусть, — говорит, — кто-нибудь из вас обгонит моего скорохода. Тогда можно будет и о сватовстве поговорить». «Что ж, — отвечает Камыр, — мы от этого не откажемся». Позвал хан своего лучшего скорохода и приказал ему бежать до высокой горы. Помчался ханский скороход изо всех сил. Тогда бегун Камыра не спеша снял с ног ремни и пустился вдогонку. Он быстро обогнал ханского скорохода, примчался к горе, лег на траву и стал поджидать, когда ханский скороход прибежит. Ждал, ждал, да и заснул крепко. Прибежал ханский скороход к горе и повернул скорее обратно. А наш бегун все спит. Смотрят все, заклубилась на дороге пыль, возвращается ханский скороход. Забеспокоился Камыр, говорит стрелку: «Видно, заснул наш бегун. Этак мы и проиграть можем. Стрельни-ка в него, разбуди скорее». Стрелок снял с плеча лук, прицелился и пустил стрелу. И так метко пустил, что стрела задела только самый кончик уха у спящего бегуна. Проснулся тот, бросился вперед и в один миг обогнал ханского скорохода. Видит хан, что ничего не вышло у него из этой затеи. Не смог он отделаться от Камыра. «Хорошо, — говорит, — теперь можно и о сватовстве подумать. А пока сходите вы все в мою баню, да вымойтесь хорошенько». Не догадался Камыр, что хан задумал их погубить.
пошел со своими товарищами в чугунную ханскую баню. Только они вошли в баню, хан приказал запереть ее крепко и обложить со всех сторон дровами. Наносили ханские слуги дров и подожгли их. Запылали сухие дрова, накалилась баня до красна. «Теперь они живыми не выйдут», — говорит хан. Как только в бане стало жарко, Камыр сказал белобородому старику: «Ну-ка, бабай, надень свою шапку на голову». Старик надел шапку на макушку, и сразу в бане поднялась вьюга. Но и она не могла остудить баню. Тогда Камыр попросил старика надвинуть шапку до бровей. Стены бани тут же остыли и покрылись толстым слоем льда. Наутро хан приказал отпереть баню, да так и обмер. И Камыр, и все его товарищи оказались живы и здоровы. Подошел Камыр к хану и сказал: «Хотел ты нас погубить, да не сумел. Говори мне прямо, отдашь свою дочь за меня или нет?» «Нет», — ответил хан, — «по своей воле я за тебя дочь не отдам. Попробуй, если сумеешь, взять ее силой». Сказал хан эти слова и подал знак своим слугам. Набросились на Камыра и его товарищей ханские слуги. Началась схватка, и такая жаркая, что под ногами у них все кочки сравнялись. Бились они целый день, бились весь вечер, бились целую ночь. Надоело это Камыру. Велел он своему товарищу, который нос зажимал, дунуть посильнее. Приоткрыл тот ноздрю, и поднялся такой ураган, что все ханские слуги взлетели на воздух, как пыль. Тут старик, пересыпавший землю с ладони на ладонь, сказал: «Сюда насыплю, тут гора поднимется, туда насыплю, там гора поднимется». Выросли две высокие горы и засыпали ханских слуг. А хан все не унимается, зовет своих воинов. Прибежали воины, кинулись было на Камыра, а он взмахнул своей железной дубинкой и разогнал их всех. Испугался тогда хан и выдал свою дочку за Камыра-Батыра. Посадили Батыры невесту на быстрого коня и увезли к родителям Камыра. 30 дней пировали, 40 дней свадьбу справляли, гостей угощали. И я на той свадьбе была, из пустого ковша мед пила. Сказка «Завещание». Жил в селе бедный старик, и был у него сын Ахмед. Вот однажды старик зовет к себе сына. «Мальчик мой, — говорит, — хочу я перед смертью оставить тебе завещание». Удивился сын. Какое, думает, завещание может оставить мой бедный отец, если всю жизнь работал, не покладая рук, а добра не нажил? А старик вздохнул и говорит: «Хочу, чтобы было у тебя в каждой из соседних деревень по дому». Еще больше озадачили эти слова Ахмета.
Какие, думает, дома, если и наш-то не сегодня, так завтра развалится? А старик продолжает. Не спеши с людьми первым здороваться. Пусть сначала они тебя поприветствуют. Вот тогда и сам шапку снимешь, да поклонишься. Призадумался сын. Совсем плох мой бедный родитель. Как это я могу ни с того ни с сего возгордиться? От меня, пожалуй, в первый же день все соседи отвернутся, да еще и невеждой назовут. Старик взял сына за руку. И последний мой наказ, молвит, ешь всегда вкусно. Что-то еще хотел добавить, но вздохнул в последний раз и помер. Поплакал сын, погоревал, а работа не ждет. Пора бы уже и в поле ехать, пахать да боронить. Запряг Ахмед свою тощую кобылку. Видит, по улице люди идут, и все не чужие. Все его знают чуть ли не с пеленок. С каждым бы нужно поздороваться первым. А завещание отца, его нарушить тоже нельзя. Вернулся Ахмед в дом, сел за стол и сам про себя рассуждает. И чего это я в поле собрался? Ведь отец первонаперво наказывал позаботиться о доме в каждой деревне. И так ему жалко себя стало, что есть захотелось. Нашел Ахмед корку черствого хлеба. Уже собрался укусить, да вспомнил. Отец велел есть вкусно, а тут корка хлеба. Уже свечерело, а Ахмед все умом раскидывает. Как жить дальше? Слышит, в окно стучат. И входит в дом странник с ног до головы в дорожной пыли, пустая сума за плечами. «Проходи, добрый человек», — говорит ему Ахмед, — «гостем будешь. Угол у меня всегда найдется, только вот за угощение не взыщи. Кроме этой черствой корки в доме ничего нет». «Отчего так?» — спрашивает странник. «По родительскому благословению живу», — отвечает Ахмед. «Но и эту корку нельзя мне грызть. Отец завещал есть вкусно. Нельзя мне и в поле ехать. Да и как ехать, если в первую голову надо о доме в каждой деревне подумать? Отец не велел мне первым ни с кем здороваться, а всех добрых людей стороной не обойдешь, за версту не объедешь». Грустно улыбнулся странник. «Хороший, — говорит, — человек был твой отец, мудрый человек. Верный ты сын и достоин отца своего, да не так ты его понял. Вот что я тебе скажу. Сейчас ложись спать, а утром поднимайся ни свет ни заря и поезжай в поле. Об остальном не печалься, все придет само собой». Еще предрассветный туман не рассеялся, а Ахмед был уже на ногах. С опаской да с оглядкой выехал за ворота. Глядит, никого нет. Версту проехал, никого. Уже и село позади, ни одного встречного. Повеселел Ахмед. Или повезло, думает, или я первым на селе проснулся. Надо и завтра так же сделать. К полудню
Вспахал он свой клочок землицы, заборонил его, рожь посеял. Еще отрадней на душе стало. Хотел прилечь на меже, передохнуть немного, но видит, идет к нему через поле человек. Испугался Ахмед. Теперь уж наверняка придется мне первому здороваться. И хотел было спрятаться. Да куда там? Человек сам шапку снял. «Здравствуй», — говорит, — «красиво ты работаешь. А вот у меня лошадь пала. Теперь и делянка моя недопахана, и рожь не посеяна. И видно сидеть моим ребятишкам всю зиму без хлеба». «Не бывать тому», — говорит Ахмед, — «где твоя делянка?» «Да вот она, за дорогой, у соседнего села». Солнце на закат пошло, когда Ахмед с новым своим другом бросили в землю последние семена и, наконец-то, утерли пот. «Как мне отблагодарить тебя?» — задумался друг. «Просто так я тебя, Ахмед, не отпущу. Зайдем в мой дом». «Да что я говорю? Он отныне такой же мой, как и твой. Двери в этом доме для тебя всегда открыты». «Сегодня не могу», — говорит Ахмед. «Мне бы засветло в свое село успеть. Но есть у меня теперь дом в вашем селе, и это главное. Тогда уваж возьми на дорогу лепешку. Она из тех же семян, из того же зерна, что мы сейчас сеяли». Первым выехал в поле Ахмед, вернулся в село последним. А люди все примечают. Любят люди добрых и работящих. Каждый рад поприветствовать Ахмета, о здоровье справиться. Приехал Ахмед домой, сел за стол, стал жевать лепешку, стал отцово завещание вспоминать. Тут и напутствие странника само собой вспомнилось, а лепешка после трудного денька такой вкусной показалась, слаще меда.